два года мы об этом беседуем, о том, чтобы этот проход оставить загального призначения, то есть того ну, общего пользования, просто за нами как-то закрепить, чтобы мы его облагородили, потому что там кусты, открытые люки канализационные, там борта такой то а дети и ночью кто-то семьи возвращаются отдыхающие. Я говорю, 27 апреля этого года мы уже будем открываться. К нам приезжают город экскурсии. Люди, дети с Херсона, с Харьковки, с Николаева, с Николаева, чтобы показать на день, например, они приезжают за нами, на час. Люди после зимы, они не видели моря. Они, может, вот, в прошлом году у кого-то не получилось отдохнуть. Они идут по этому проходу 200 метров, смотрят море, там, кормят чай, Могу сделать. Мне не надо. как и каким образом его можно отвести, да и получить на него кадастровый номер, часто лутали ну, Поэтому с колясками, с велосипедами, женщинами, если не хотите, чтобы машины ездили, можно это поставить три столбика. Машины там никогда не ездили. Сколько мы тут живем, ни одной машины туда не заезжали. Не заезжали туда машины вообще никак. А вот мои ребята лично это, лично, это, лично это, там приводили, смея, срезали этих закрывали. Ну, сколько украли мы вот этими бетонными плитами закрывали эти локаль такие? Оно ничкас, никому не надо. Раз кто-то там очень заел, продавил этот люк. кто-то его вообще забрал, за что, за каждое, что вот сейчас мы готовим за к сезону. Вот видите, это подготовительная. И весь город мы с вами к встрече отдыхающих, и чтобы как-то картинку поменять и сделать приятное местным жителям. Можно вопрос. Да. Скажите, пожалуйста, а в каком году вот, да, было дано разрешение вот, на вот эти кадастровые да, планы? Да? В каком да. году? Как... Ну, Почему ворота поставили кадастров? только сейчас?